Приветствую всех подписчиков, всех не подписчиков. Подписывайтесь, не подписчики, переходите в подписчики. Сегодня мы снова на Волховском фронте. Вот мы вернулись, значит, на наш блиндаж, гараж, которого вы уже видели в прошлых видео. Мы возвращались на него раза 3. Ну так все и как-то сегодня он не докапывался. Вот, сегодня мы планируем его добить. Он, правда, за это время весь залился водой. Вот. Глубина тут приличная. В принципе, было бы сегодня лето и жарко, можно было вот даже занырнуть в бассейн, как бы, и не бояться, что обо что-то там ударишься. Вот. Потому что, ну, по крайней мере, в этой части глубина-то вообще приличная. Вот. Значит, мы приехали на несколько дней на городок. Значит, что у нас здесь есть? У нас здесь, во-первых, помимо этого блиндажа, у нас еще 4 блиндажа. Один из которых, правда, кто-то копал. Но мы периодически копанные блиндажи по приколу копаем. Вот. Ну, в принципе, видели даже. Вот. Значит, блиндажи. Потом здесь есть пара траншей. Есть следы боя. Также нужно будет вот походить перед траншеями, вдоль траншей, посмотреть. Может быть, там бойцы есть. Вот. Значит, что еще? Значит, помимо этого, на этом городке у нас есть еще одна палатка. Ну, палатку мы уже взбодрили. Есть вот воронки, периодически тут попадаются воронки, всякие помойки непонятные. Несколько помоек мы тут уже копнули. Вот, надо посмотреть будет некоторые воронки. Вот, в частности, сегодня мы начнем с того, что проверим вот эту вот воронку, которая находится за блиндажом. Есть там какие-то в ней сигналы непонятные, надо проверить. Вот, и после этого мы начнем выкачивать воду уже из этого блиндажа. Ну и, соответственно, сюда. Вот, воды здесь много, в общем, здесь вокруг все зальет. Поэтому надо сначала начать с воронки. Там на сегодня у нас план проверить эту воронку, добить этот блиндаж. Ну и все, и дальше пойдем уже по блиндажам, траншеям. Вот. По поводу в прошлом видео, значит, видели, был обнаружен боец с медальоном. Сейчас бланки медальона находятся на экспертизе. Оба бланка были при нем. В принципе, понятно было, никто портмоне, в котором лежал медальон, не шмонал. Как оно там все лежало, так и лежало. Помимо медальона в портмоне еще что было? Также удалось вытянуть оттуда, значит, остатки профсоюзного билета. Есть номер профсоюзного билета. Пока еще не пробивали, не успели, но в ближайшее время мы будем пробивать. Пока бланки медальона находятся на экспертизе. Также удалось вытащить с трудом кусок справки, точнее не справки, квитанции. В квитанции есть часть фамилии, вторая половина фамилии и инициалы бойца. Ну, скорее всего, это его, как бы, ФИО было там указано. Вот. И еще пара, значит, билетов прокомпостированных. Билеты на пригородные поезда из Ленобласти в Ленинград и обратно. Один из билетов датирован 19 октября 1941 года.
Там вот по перфорации в билетах видно. Второй пока не очень понятно, там перфорация не до конца сделана, не до конца билет был пробит. Это дата покупки билета. Вот, значит, на то место мы вернемся, мы возьмем еще пару наших друзей, опытных поисковиков. Вот. Работы там, в принципе, много, так. Лучше там вчетвером мы проверим это место. И, наверное, вынесем полностью всю траншею, на брустере которой и нашелся боец, собственно. Вот, в общем, такие вот планы. Так что не переключайтесь, я думаю, будет интересно. Да всегда интересно, на самом деле. Чё? Вот. Интересно это... У каждого, конечно, свой интерес. Интересно это не всегда гранаты, снаряды, там, ржавые дудки. Вот. Как можно судить по нашим видео, в принципе, разные вещи находим. Вот, это и бытовуха, и всякие разные, там, те же снаряды, там, и прочее. И что самое главное, бойцы, конечно. Сезон у нас еще, закрытый сезон еще за горами, в принципе. Вот, сейчас у нас сентябрь, довольно-таки холодно, хотя погодка неплохая. Вот, можете даже видеть, тут просветы такие синие на небе. Вот, немножко моросит дождик, вот, но это не беда. Вот, в принципе, тепло. Сейчас начнем работать, будет вообще жарище. Вот. А за бортом плюс 10. Так, начинаем просмотр воронки. Сейчас немножко воду докачаем и поглядим. Воронка закидана была плетеными укупорками под снаряды 75 мм немецкой легкой пушки. Вот сплошная проволока. Это остатки каркаса. В общем-то больше ничего. Ну, еще битая бутылка попалась. А так все сигналы это проволока в большом количестве. Так что я думаю, мы сейчас переключимся все-таки на блиндаж. Вот. Так что поехали. Кружатся ведра на воде. Пошли. Пока наша помпа работает, мы решили вокруг пройти чуть-чуть. Вот. Попадаются такие вот патроны. Лебель французские. У них тут такая пуля мельхиоровая. Вот тут что-то попалось. Похоже на диск пулемета Дегтярева. Может нет. Аж какая-то крышка. Это, наверное, был какой-то тубус картонный. Под что-то, какой-нибудь, под какие-нибудь заряды пороховые или еще что-нибудь в таком духе. Ну, пока так. Вот и крышка от этого тубуса нашлась. Большой тубус, видимо, большой калибр. Рядышком что-то засигналил, начал копать.
И вот похоже на бахилы. Вот. Но такое ощущение, что в бахилы что-то завернуто. Как-то. Сейчас мы посмотрим. Вот такая вот баночка из-под доп. Заряда, видимо. Мне такие не попадались. Тут практически целая. 42-й год. Здесь, правда, вот крышечка продавлена. Но можно, в принципе, это дело поправить. Ну, она вся вон с надписями. Это под, по-моему, доп. Заряды для 120 миллиметрового миномета немецкого, большого. Вот такая интересная баночка. Так, будем в нее что-нибудь складывать. Хорошо. Вот тоже крышка от укупорки из толстого цинка. Вот тут есть и курица госприемки. И вот чекуха тут на 41 год. И даже буквы тут какие-то напечатанные видно. Да, артиллеристы тут тусили по полной программе. Тут же рядом нашелся тюбик такой вот с белой крышечкой. Пока непонятно, что за он. Вроде я таких еще не находил. Ладно, посмотрим, интересно, что это такое было. Помпа там все качает у нас. Время еще есть походить. Сейчас еще поглядим, что тут что. Рядом зазвенел очередной сигнал. Я лопатой сразу во что-то попал, что аж даже оставил вмятинку. Очень похоже на флягу. Давайте же посмотрим, ребята. О! Смотрите, какая красота. Немецкая фляга. Я ее только чуть-чуть тут рихтанул. Целенькая. С крышкой. С крышками не часто попадается. 40-й год. Надо же, я думал, мы тут уже все вытащили сверху, рядом с блиндажом. Оказывается, вот не все. Ну, мы даем. О, немецкий фляжка. Фигашка. Клеммы разные, кстати. Пробка не родная. Разные производители. 41 год, а тут 40-й. Прикольно. Смотрите-ка уже.
Какая гора, оказывается, тут. Вот мы тут копаемся. Сигналы потихоньку идут, совершенно разные. Патроны попадаются французские. Что-то снизу тянет, какая-то железка. Хорошая. Как ты аккуратненько. Ну. А вот гильза 75 миллиметров немецкая, железная. Что, ты тоже что ли будешь стрелять? Помпа у нас практически докачала. Фу. Немножко хапнуло воздуха. Ну-ка покажешь нам твой жральник. Нам больше надо презерватив. Ну вот, почти воду откачали. Сейчас тут немного докачаем. Блиндаж, конечно, оплыл здорово. Тут вообще угол весь обвалился. Сейчас нужно опять много покидать будет. Ну, надо добивать уже и все, ставить на нем крест на этом блиндаже. Вот смотрите, помните, воронка была. Теперь здесь озеро. Здесь по грудь минимум глубина. Еще надо даже побольше. О, лягушка! Производим зачистку потихонечку. Убираем еще где-то метр до пола, где-то еще сантиметров 80, наверное, так вот 70. Пока убираем всю личачу, лишний грунт. Естественно, особого находок никаких. Еще одна гильза 75 миллиметров для легкой немецкой пушки с выкрученной капсульной втулкой. Такая железка. Вот. Копаем. На сегодня мы закончили. Уже темнеет. Вот. Просто поздновато сегодня начали. Вот. Такая у нас пока грядка. Ничего толком нет. Вытащил уже второй. Вот. РС разорванный с этого блиндажа. Уже второй. Там посередке еще третий торчит. Вот. Вот еще куски трубы. В общем, полный отстой. Пока что. Вот, но еще посмотрим. Я думаю, завтра мы его до обеда добьем. Вот. Все, уже поставим на нем крест. И займемся чем-нибудь другим. Лопатка попалась
советская. Вроде советская. Ну и жара. А может и не советская. Непонятно. Нормально. Чем-то похоже на австрийца. Может быть, это австрийская лопатка-то. Надо почистить, поглядеть. Мне кажется, не надо торопиться с Андрюшиным музеем. Так, зачищаем пол. Вот. Вот вылез ящик от 50-миллиметровых минометных мин. Кусок ящика от гранат колотух. Еще тут какой-то ящик деревянный был. Потихоньку с пола вытаскиваем. В соседней ямке у нас тут показалась треха. Вроде как. Да? Трешка. Ну. Свалилась. Чередки, конечно. Глина, огонь. Давай, держи, погляди на трешку. Инвентарь. Шомпол. Так. Такая вот. С затвором. Затвор закрыт. Погорело. Вот это у нас не царево обычно. Шампунь на месте. Положено. Да. Симпатичная находка. В блиндаже твоей пилотка. Устала я и пить хочу. Понятно. А у тебя что? Все, у меня вот. Женя, у меня вот еще есть. У тебя еще скоба, да, я вижу. У тебя еще вон сколько. Ну что может? А у тебя еще. Дальше, да. А? Не, я это заснять просто помытую. Вот помыли трешечку, чтобы вам показать. В общем-то, весьма бодрый сохран получился пригорелый. Очень даже неплохой. Если бы ее почистить корщеткой, то металл был бы вполне себе даже очень гладкий. Местами тут подъело, но по большому счету все отлично. Вот так вот она выглядит. Естественно, тут чекухи есть. Но, к сожалению, на эту камеру не заснять. Вот тут звезда, 1938 год. И номер. Вот такая трешка. В сохранении. Да.
Вот, давайте посмотрим, что у нас тут получается. Что вот у нас тут? Сам блиндаж сам выкапывается. Вот, Пол еще сам выкидывался. вот. Что у нас тут? Не знаю, на моем, кроме ящика, вот сейчас тут попалась вот зубная паста, по-моему, чехословацкая. Тималин 32. Вот тут 32, тут 32. Написано зубни паста. Вот, а тут написано по-немецки. Цанпаста. И такая пробирка стеклянная. Ну, наверное, таблетница, наверное, не была. Вот. И все. Пока что. Дальше мы зачистим. Вот стена уже вот она идет. Вторая вон она. Вот она передняя стенка. Вот он выход пошел. Вот так вот. Вот так вот. Вот. Ну и туда чуть копнем. Вот, потому что заднюю часть мы убрали еще раньше. Вот. Середку подчистим. Когда здесь уже все зачистим. В принципе, не так много осталось. Вот. Такой блиндаж. Огромный. Вот, но находок в нем мало. Но что-то есть. Ну, конечно, наверное, оно того не стоит. Но не знаешь же, что там внутри, пока не выкупаешь. Так что это нормально. Мы продолжим. Так. Сбоку у нас перед выходом из блиндажа была сливная яма, в которой сейчас только что упала лягушка. Она сидит. Вот. В сливной яме ничего особо интересного не было, но попалась такая штучка самодельная. Контейнер какой-то. Сделан из сигнальной ракеты. Ой-ой. То ли это зажигалку делали, то ли подкиньте иголочки там чего-нибудь. Мы попозже вскроем, посмотрим. Что за самоделочка так интересная. Вот. Что-то у нас тут еще... А, вот тут колышек такой от палатки попался. Тяжелый, железный. Возможно, это на Первую мировую. Такой кол. Вот. Сейчас снимаем полы. Потихоньку. Лягушка потихоньку вылезает из сливной ямы. Мы потихоньку отдыхаем. Да? Блиндаж потихоньку обваривает. Скотина. Ну, мы его скоро добьем. Так, где тут у нас мелочевка немножко вылезла. У нас такой зацеп от фляги немецкой. Вот. Хорошенький. Пружинка сгнила. Сам зацеп хороший. Вот. Тюбик такой красный. Надпись, правда, плохо видно. Но это... А, хотя вот вижу. Это отопрело стенок. Они всегда красные. Вот такая расческа целая попалась. Классная. Маленькая. Кусок расчески. И железная пряжечка такая вот.
Все, пока. Ну, патрон периодически попадается. В общем-то. Вот, сейчас уже немного осталось. Вот уже почти все. Сейчас вот докапываю вход, точнее выход. Вот на выходе попался алюминиевый колышек в отличном состоянии. На 38-й год алюминий. Вот. Пластик лежал на полу. И вот такая забавная штука, самодельная рында. Значит, вот у меня тут язычок из капсульной втулки сделан. Вот он. Такой вот получается колокольчик. Работало это так, что за крючок вот так вот вешалось вот здесь вот в проходе. И когда снаружи нужно было позвать там, значит, людей, вот за это кольцо, вот это вот, за это кольцо тут привязывалась проволока, и она шла вот наружу, и оттуда дергали за проволоку, и оно звонило. Сейчас оно не звенит, потому что надо чистить, потому что оно грязное все. Вот, но когда ее почистишь, то она должна зазвенеть. Латунь-то хорошо звенит. Вот. Сейчас вот, значит, продолжаем копать. Уже надеюсь, что скоро закончится, потому что уже надоел этот блиндаж. Вот здесь показался еще один колышек. Тоже алюминиевый. Давайте посмотрим. Чуть не видать. Что там? Вот сейчас. Такого клейма, чтобы так стоял, еще нет. Вот так вот. Сохран тоже супер. От грязи помыть, я думаю, будет вообще отлично. Вот. Ну, хотелось бы, конечно, чуть поинтереснее. Вот, ребята и девчата, в общем-то и все. С этим блиндажом мы наконец-то закончили. Вот. В общем-то, все находки практически, что были, вы видели. Вот. Для такого объема работы скромновато, конечно. Ну, что поделать. Вот. Так что мы сейчас идем обедать. С вами до новых встреч. И не забудьте подписаться, кто не подписался, чтобы быть в курсе новостей. Вот. Ну и все. Всем не болеть.